он уже сейчас мог бы стоять на самых высоких спортивных пьедесталах мира. Но когда на нашу землю пришла беда, он, не задумываясь, взял в руки автомат и ушел добровольцем на фронт. Мальчик воспитанный, добрый. У него хорошие волевые качества. У него хороший закаленный дух добрый, хороший, отзывчивый. ну вот так мы вместе с ним уже много-много лет. Это людина, во-первых, с очень великим сердцем. Это личный выбор Артема Усика – выполнять долг Родины. И потому что я пошел, и он тоже не хотел оставаться. Я уже два с половиной года нахожусь на контракте в первой оперативной бригаде Национальной гвардии Украины. И мои товарищи, сослуживцы, ехали уже туда не первый раз. Ну, я принял решение быть своими друзьями, быть вместе с товарищами ездить, ехать, защищать родину. Предложил ему, может быть, э, не стоит ехать, может быть, как-то поешь на сборы. Андрей Андреевич, дело то, что говорит, это мои друзья, говорит, как я буду товарища стоять в глаза. Я был против. Потому что я знал, что чемпионат Украины много на кону, и мы очень большой труд вложили. Но у каждого своя голова на плечах, поэтому Тёма решил пойти. Ну, смешанные чувства, конечно, были. Понимал всю ситуацию, всю серьезную ситуацию и все, что может произойти. В нашей студии Артём Усин. Артем, вы успешный спортсмен. Вы понимали, что отправляясь в зону АТО, вы можете получить ранение, и на этом ваша спортивная карьера закончится? Да, это был мой осознанный выбор. Я прекрасно все понимал, что может произойти. Но я не мог поступить иначе. У меня даже мыслей таких не было. Мои товарищи, сослуживцы, мой второй тренер Олег Куличенко, все отправлялись, мои друзья, защищать родину. Конечно же, я принял решение быть вместе с ними. Практически в первый же день своего пребывания в зоне АТО Артем совершил героический по храбрости поступок. Во время минометного обстрела, несмотря на грозящую ему опасность, Артем вынес из-под огня двух офицеров. Я Артем і, і ще мій колега з головного управління Вадим Бевза есть, несли службу і от ми попали в епіцентр взрива міномету. Снаряд зривався дуже близько нас, десь метрів 3-5. пять Осколка метрів мірвала моїх заслужив, старших товарів, офіцерів. Я чудом залишився жив. І я почувствовав таку різку біль на кірпіті, же шлакоблок, то есть він попав мені в ногу, мене збив. І потім вже осколки від цього вибуха зайшли вже з другої сторони в ногу, в другу ногу з колегами вадим. А, ну дуже тяжкіме було перебути мані, відключити. Не назад за ним дальше далі продовжиться. Тож ризик для життя Артема був. их в вкриттів, потом сразу же оказал первую первопомощ і уже визивав помочь щоб забирали евакуювали. Артем не побоявся. Не проявил там слабости, труса, трусость. Он вернулся за нами. Сначала вытянул Вадима, потом вытянул Манет. Я просто сделал то, что должен был сделать, и все. Вратувал нам життя. Это экстремальная ситуация, и в этой ситуации наружу выплывают все качества человека. Какой он есть. После АТО он... вообще почувствовал, что он стал мужчиной настоящим. Артем, насколько я понял из сюжета, вас взрывной волной откинуло в окоп, но все же вы приняли решение вышли из него и спасли своих э, побратимов. Страшно не было? Нет, меня отбросило не в окоп, а куда? Я упал на землю, но у нас было заранее продуманное укрытие, uh -huh. и у нас уже ну, как бы была договоренность, что в случае артиллерийского обстрела сразу все туда. Я упал на землю, ну, почувствовал такой удар как бы по телу. Страшно не было? В тот, конкретно в тот момент, нет, уже был адреналин, во-первых, сначала было, как бы, можно сказать, даже шоковое состояние, чуть не совсем понимал, что произошло, потому что самый первый снаряд с ихнего обстрела прилетел прямо к нам на позиции. Ну, меня отбросило а, на землю, ага. я начал, взял автомат, начал ползти в укрытие, поворачиваюсь, ну, подполз уже к укрытию, повернулся, они все лежат, ну, никто не движется. И я сразу вернулся ну, к ним. А как удалось их... Ведь вы вытащили троих, насколько я знаю. Двоих человек. Двоих? Да. Как удалось? Вы сразу да. двоих... Э... Нет, сначала одного оттащил к укрытию, mm -hmm. потом сразу же второго. При этом обстрел продолжался? Да. Ну, как бы не так уже близко, конечно, бьются с определенным расстоянием. Но взрывы были, конечно, по, нашим, по нашей же бригаде, просто чуть по другим позициям. Артем? Чоловіку, якого ви спасли, є що вам сказати. Дружина дуже в близькому майбутньому буде народжувати дитину. У нас друга дитина і другий хлопчик. Після цього випадку на шляху до лікарні я вже знав, як будуть звати другу дитину. Тут вже на даний момент ми до нього звертаємося. Артем тьома тьомчик. Насколько я знаю, сейчас проходит чемпионат Украины по боксу. да? И сразу после этого, Артем, вы собираетесь вернуться в зону АТО. Да. Вы собираетесь выиграть чемпионат и вернуться. Ну, это будет зависеть от того, как долго будет моя бригада пребывать там. Если будет смысл в том, чтобы ехать мне туда, если они не будет пока возвращаться, если не будет дальше проходить службу в зоне АТО, конечно, я сразу же поеду туда. Я прежде всего вам желаю выиграть чемпионат Украины. Но даже если вы не подниметесь на самое первое место, в душе каждого из нас, я более чем уверен, что в первую очередь, в сердце вашей девушки, вы всегда на первом месте. Спасибо. Кстати, что она сказала вам? Препятствовала? Она препятствовала. Не, не вашей препятствовала. Поездке? Очень сильно разволновалась, нервничала, переживала. Плакала. Ну, это естественно, да. Да, но. Она знала, что я решение свое не, ну, не изменю. Если я уже принял такое решение, я поеду. Но она это понимала. И все. Я поехал.